Руководство по ремонту GMC Magnievern G3500 от 1985 до 1993. Подробнее на сайте diagnost.ru. Полное руководство по ремонту GMC Magnievern G3500 от 1985 до 1993. Все системы автомобиля в одной базе на русском языке. Ссылка под видео откроет все детальное руководство. Diagnost.ru – база по ремонту и электросхемам китайских автомобилей.